Здравствуйте, дорогие рукодельницы, мои любимые подписчики и гости канала. Я из старых джинсов вырезала кусочки, сшила их между собой, и у меня получилась такая заготовочка. Буду шить сумку. Ну а что только штанины использовать? Можно же, смотрите, здесь ведь уже карманы готовые, не надо шить. Поэтому, конечно, очень удобно из джинсов сделать сумку, например. Я решила надставить вот такими полосками, чтобы моя заготовка для сумки пришла к нужному размеру. Сверху и снизу я вот пришью полосочки такие. Пришиваю, отпариваю все утюгом. И то же самое делаю с нижней стороны. Все готово у меня уже. Для второй стороны сумки я тоже выкроила деталь и сшиваю между собой их по всему периметру, кроме верхней части. Кроме того, у меня уже подкладка тоже выкроена. И точно так же я сшиваю их между собой, эти две стороны. И с одной стороны в подкладке я сделаю кармашек на молнии. Чтобы не затягивать это видео, я не стала это снимать, как я его делаю. Но у меня на эту тему есть отдельное видео, я оставлю ссылочку в описании к этому видео. Все, у меня прошито по периметру, теперь складываю боковой и шов на дне который, так, чтобы они совместились у меня. И скалываю булавочками, я буду делать дно. Ширину дна я буду делать 10 сантиметров. И поэтому я вот сейчас линеечкой эти 10 сантиметров отмечаю. Еще для надежности я скалываю все булавочками. То же самое делаю и с другой стороны. И прострачиваю по вот намеченной линии. После того, как прострочила, убираю булавочки. И вот этот уголок, который у меня лишний оказался, я обрезаю ножницами. Припуск оставляю достаточно большой, где-то около сантиметра. Ну и с другой стороны точно так же обрезаю. Выворачиваю все, чтобы посмотреть, как у меня красиво получилось дно. Но это совершенно обычное все, как бы то, что мы, как правило, всегда делаем, когда шьем сумку. Все то же самое я сделала с подкладкой. Единственное, оставила отверстие для того, чтобы потом можно было все вывернуть. Вот это вот с кармашками, это у меня будет задняя сторона, а передняя у меня будет вот с клапаном. И я хочу клапан украсить, для этого мне нужно спороть карман сначала. И я вот отмечаю, где у меня вот этот клапан на кармане, потому что я буду украшать вышивкой, и мне надо понимать, где у меня будет эта вышивка. Я уже наметила контуры моей будущей вышивки и распарывателем отпорола кармашек. И теперь я буду вышивать и знать, что у меня весь рисунок совпадет. Я взяла маленькие пяльцы, еле-еле получилось мне этот кармашек пристроить. Я вышиваю тамбурным швом. Я уже на своем канале не один раз показывала, как вышивать. У меня есть прям вот целый плейлист, как научиться вышивать. И я там показываю и стежочки всякие, и названия этих стежков говорю. Если обратите внимание, кто смотрит в первый раз на моем канале, ничего сложного в этой вышивке нет. Вышиваю я нитками из мерсеризованного хлопка, называется коко. Это вязальные тонкие нитки, но вы можете попробовать, если еще никогда не вышивали, хоть обычными швейными нитками, просто надо сначала вот эти стежочки, прям вот совершенно несколько стежков таких вот типовых выучить, и у вас уже можно будет вам что-то делать, у вас все будет получаться, потому что сложностей здесь никаких нет. Надо только начать, взяться, попробовать и увидеть, что у вас все получается. Вот этот шовчик называется стебельчатый, тоже один из самых простых, и точно у вас получится. Дальше я уже не показываю все подряд, показываю только то, что какие-то я новые стежки использую. Я даже вот не помню, по-моему, вот это называется обметочный стежок, и я вот поближе его даже решила снять. Просто как вот обметку вы делаете, точно так же, но только нитками поярче. И все получится. После того, как я вышила свой кармашек, я его решила немножечко еще украсить в центре, сделать бусинку. Я вышивала не только кармашек, но и вот этот кусочек ткани, на котором этот кармашек у меня будет. И, по-моему, получилось очень даже хорошо. Скрепляю все.
булавочками, чтобы все это было, не смещалось. И пришиваю нитками для джинсы толстыми, такими же, как и вообще все эти джинсы прошиты были. Раскладываю вам показать, как я еще планирую пришить. Показывать не буду, как я пришиваю. Смотрите, я еще сделала вот ручки. В прошлом видео, предыдущем, я показывала, как делать браслетики. Точно так же я сделала вот эти ручки для сумки. Ссылочку на браслетики оставлю. Вот эти же нитки свои наматываю на шпульку, вязальные. И зигзагом прошью. Естественно, шью я по изнаночной стороне, а у меня снизу нижняя нитка, вот получается как раз красивый орнамент зигзагом. Вот. Завязываю узелочек и кончики ниток прячу внутри вот этой своего сэндвича из фетра и стропы. Уголочки, просто диск я взяла, старый компьютерный, и чтобы симметрично сложила пополам и закругляю уголочки у своего клапана. Можно было, как идут линии вот внизу у кармана, но я решила закруглить. Это половая тряпка, которая в магазине продается там за 100 рублей. Я отрезала от нее кусочек, она у меня будет в качестве уплотнителя для моего клапана. Кстати, идею с этой половой тряпкой я подсмотрела у нашей российской рукодельницы Полины, канал Полистич. Вот она в последнее время только с этими тряпками и шьет. Ну и я решила попробовать. Собираю сэндвич для клапана, кусочек шлевочки использую в качестве петельки для пуговицы. И после этого обшиваю. У меня не косая бейка, а просто ткань. Но она такая тонкая и немножечко тянется, поэтому я решила ее использовать. Закрываю все края, все срезы своего клапана. Ну и, соответственно, изнаночную сторону я решила пришить вручную, чтобы у меня там не нарушить никакую красоту. Вот. Точно так же, как вот одеяло стеганое мы зашиваем потайным стежком, также я сделала этот клапан. Единственное, там, где петелька, я все-таки еще на машинке поверх всего этого прострочила насквозь. Прикалываю ручки, буду их пришивать, все скалываю. Я, кстати, надставила немножечко верх сумки и у подкладки, потому что мне показалось, что она недостаточно вместительная. И так как в ширину я не могла ее уже увеличить, то решила увеличивать в высоту. После того, как я пристрочила ручки, клапан, я их закрепляю, чтобы они мне не мешались. И складываю с подкладкой лицом к лицу. Вкладываю одно в другое, прошиваю, выворачиваю, снимаю все булавки. И мне нужно зашить отверстие для выворачивания, которое я оставляла. Я его зашиваю обычной прямой строчкой. После того, как я его зашью, мне останется сделать только вот круговую отстрочку по всей окружности сумки, чтобы не выглядывала подкладка. И все, моя сумка готова. Смотрите, какая получилась красота. Она мне очень нравится. Сзади кармашки, которые мне не пришлось шить, они уже были готовые. Клапан очень красивый. Пуговицу я еще, правда, не пришила, но я ее пришью прямо насквозь, через подкладку. А может быть и нет, потому что там у меня прямо шов посерединке, там где петелька. И я, в принципе, могу на этот шов пришить прям пуговицу большую. Я вообще-то, если честно, потом подумала, что надо было бы мне вот в этих местах, где я стропу пришивала, тоже сделать такой же зигзаг красивый. Но хорошая мысля приходит опосля. Но, может быть, еще это можно сделать. Но если вы будете делать, то прям будет красиво. Если вам понравилось это видео, ставьте лайк, пишите комментарии, подписывайтесь на мой канал, если до сих пор не подписаны. И большое спасибо всем, кто досмотрел до конца.